Чуть-чуть ускорились с работой. Начали за сегодня сразу второй борт чекрыжить. Сам борт сняли уже. Теперь нашивку спиливаем. Потом будем делать. Борт сюда сварили. Еще петли сейчас прихватим к профилю в 3 местах. Здесь, здесь и здесь. Вот. Ну и разворачиваем, чтобы они спереди открывались. Первый борт объебались. Застежка с этой стороны получилась. Потом будем разворачивать рычаги сюда, с этой стороны, чтобы когда открываешь, вперед отбегать. Короче, переделываем все дело.